Мы помним, значит, в 2008 году после этой войны, развязанной Саакашвили, Грузия принимает, не по выражению Саакашвили, Грузия принимает закон об оккупированных территориях, в котором, значит, определяет отношения с населением Абхазии. Этот закон действует и в ныне, кроме того, этот закон был дополнен еще и стратегией в отношении Абхазии. Эта стратегия и этот закон сводится к тому, что запрещена любая экономическая деятельность на территории Абхазии с участием внешних сил, запрещено с нами всякое общение, практически полная изоляция и деятельность любой организации в Абхазии должна быть согласована с Грузией. Вот в этом отношении здесь много споров у нас возникает в отношении неправительственных организаций, в отношении международных организаций, которые работают в Абхазии. Часть общества считает, что они очень полезны, что они должны быть, и они считают, что они должны быть признаны. Но их деятельность нельзя, так сказать, не должна распространяться на политическую нашу жизнь, не должна, так сказать, мешать нашему такому поступательному развитию вперед. Мы, вот по одному этому факту видно, что им, определенному количеству государств, определенному количеству этих неправительственных организаций, общественных международных организаций разрешается работать в Абхазии. Это известно, что это со стороны Грузии разрешение такое есть, так сказать. И наши споры вокруг этого, конечно, я не думаю, что на эти правы те, которые считают, что они должны, остаться в том качестве, в каком они есть. Здесь нужно хорошо посмотреть. Государство должно себя защищать. Мы, конечно, не дошли до того, чтобы у нас какие-то перевороты совершались вот этими внешними игроками, но, знаете, работает такой процесс накопления. И сейчас я слышу, что они такие дела сделали в Абхазии, они вытащили Абхазию из экономического трудного положения. Ничего подобного. Конечно, их деятельность сопровождалась здесь какими-то благотворительными делами. Но благотворительные дела мы тогда, может быть, не очень понимали, но эти благотворительные дела нужны были им для того, чтобы, это можно сегодня говорить, для того, чтобы легализоваться в какой-то стране. Представьте себе, чтобы они, если и этого не делали, кто бы им разрешил тогда действовать на территории Абхазии. Поэтому это, собственно, если грубо говорить, как говорится, для прикрытия. Но такая деятельность была, она и сегодня есть. Ряд организаций осуществляет полезную деятельность, об этом министр иностранных дел наш говорит постоянно. Конечно, они должны и дальше должны работать, но некоторым нужно, конечно, закрыть дорогу.